Доброго ранку, Україно. Усі хвороби від нервів виявляється, цей вислів зовсім не безпідставний. 70% усіх захворювань формуються саме на психосоматичній основі. Такі результати медичних досліджень. Вчені запевняють, що характер це результат роботи генів і навколишнього середовища. Як саме здоров'я людини залежить від її характеру, з'ясуємо з із гостею нашої студії, психологом, психотерапевтом Юлією Бойко. Пані Юлія, доброго ранку. Вітай нас на програмі. Доброго ранку. То доктор Мартін Хагер, це психолог з університету Ноттінгема, вважає, що дійсно різні психотипи людей можна пов'язати з їх недугами. Ви з цим погоджуєтеся? Mm. Є якась закономірність у цьому? Наверное, закономірність все-таки существует, но в каждом индивидуальном случае нужно подходить очень индивидуально. И обобщать психосоматические какие-то расстройства в какие-то большие такие категории это, наверное, скорее неправильно, чем правильно. На психосоматические расстройства влияет очень-очень много разных факторов, и такие как э, характер, и такие как интеллект, и такие как воспитание, и в какой среде воспитывается человек, до получает ли он все, что он бы хотел получать. Как он эмоционально реагирует на это, и э, важно еще одним из таких важных аспектов это является все-таки телесность, то что очень часто у нас отрицается у европейских что людей наносила, у вас это э, в э, отношении телесности. Мы говорим о том, как мы взаимодействуем со своим телом. Большинство детей, если их спросить, а что ты делаешь телом, он говорит, я ем. <связываю> <связываю> и взрослые вырастают, и они приблизительно <связываю> то же самое делают со своим телом. Они э, не очень хорошо его ощущают, э, при этом э, в этом теле живет очень много эмоций, в этом теле живет очень много чувств, э, в этом теле э, Ано більш разнообразне, ано живе, і якщо дружиться зі своїм тілом, да ворог да. так і все ж таки от багато психологів, багато вчених, так вони виокремлюють якісь хвороби, так виокремлюють якісь психотипи, угу. відповідно до чого людина хворіє. От приміром, згідно з висновками експертів університету у Кіо, то здебільшого саме оптимісти страждають від зайвої ваги. То есть, понимаем, что даже позитивные качества человека, они могут негативно влиять на ее здоровье. Вот вы, как психолог, как можете это объяснить? Очень сложно ответить на этот вопрос относительно положительных эмоций. Потому что в нашей стране, ну вот чаще те, которые обращаются с излишним весом, это те люди, которые наоборот страдают от недостатка каких-то эмоциональностей, или же наоборот они страдают, подавляют свои эмоции при помощи еды. Например, переживая какие-то сложные чувства. Одним из таких распространенных видов является это заедание. Устал, переживаю, я ем. Да? Я а вот тоже уем. Тобто, можливо, від того, що людина якась збуджена, радісна, може, якось з цим пов'язана. Возбуждення теж очень часто прийнято заїдати. Э, Мені очень сложно її как-то реалізувати. Ну, до того як я її буду реалізувати, я краще поєм. Тобто, на взагалі, закладати. ви вважаєте, що позитивні якості вони можуть якось негативно впливати на наше здоров'я? Не знаю, все, что позитивно, оно очень приятно. И важно это проживать, это переживать и ощущать и в теле, и эмоционально. А не подавлять и не отказываться от своих каких-то э, положительных качеств, от своих положительных эмоций, не отодвигать их на задний план. Еще одна такая статистика, что веселые люди наичастейше потрапляют у ДТП. Это тоже такая и ну, же принимают <laughs> какие-то неверные решения через то, что они такие ду очень веселые. <laughs> скорее всего, это не связано с их веселостью, скорее всего, это связано с расторможенностью. Когда процессы... Э Розторможеності, да, вони переобладають над процесами торможення, і цим людям просто складно зупинитися. І все. І, можливо, дійсно потрапляють в аварію по етні. Пані лі, от ми підготували таблицю, як же все ж таки впливає характер людини на здоров'я. Давайте зараз подивимося, ми трохи узагальнили. Отже, серце найбільше страждає у диктаторів, у сильних вольових людей. Так? А голова болить також у людей з сильним характером, які відповідальні за інших. Шлунок також у гіпервідповідальних, так і нирки у лідерів із логічним складом розуму. Отже, як бачимо, найбільше хворіють люди саме з сильним психотипом. Угу. Це правда, взагалі. В принципе, да. Таким людям приходится быть э, все время с таким внутренним стержнем, с ощущением того, что не я хочу, а я должен. Я должен соответствовать, я должен быть сильным, я должен быть смелым, я должен быть ответственным. То есть это плохо? Не а, может так? Потому что мы видим, что страждают практически все главные органы нашего тела. Как же тогда будет? Гиперответственность всегда не очень хорошо на самом деле. Вот и. Э, опять же вопрос того, что как я могу быть напряжен, но умею ли я расслабляться. Обычно такие люди, они очень плохо умеют расслабляться, они не знают, что делать в свободное время, и э, это тоже ну скорее не к статистике, а к какой-то закономерности. Большинство то есть воен... они вы сейчас у работе, вы сейчас про это думаете, це вы цемаете да. на увазе. Да, да, да. И большинство военных людей, которые занимают, или же люди, которые занимают достаточно высокопоставленные посты, когда выходят на пенсию, они не знают, что делать. И смертность среди них тоже достаточно высока, потому что законч... заканчивается огромный период их жизни, а ничего нового другого нет. А, а как быть таким людям? Вот, чтобы вы порадовали, а... как а... негативных рис? Должны быть обязательно какие-то отдушины, должно быть какое-то хобби, должны быть какие-то дополнительные стимулы, в которых люди будут получать удовольствие не потому что надо, не потому что надо руководить страной, надо руководить там организацией, предприятием, а потому что просто этого хочется. И следовать за вот этими своими желаниями, за своими импульсами, полежать на траве, посмотреть в небо, поцеловать любимую женщину или любимого мужчину. Але если характер этого не позволяет, вообще, что можно изменить характер? Как это сделать, если человек уже в веке? На самом деле характер, он э, претерпевает всевозможные изменения в ходе развития и становления. Ребенок растет, его характер тоже будет меняться. Он не будет меняться так кардинально, да, меланхолик не станет там резко холериком. Но нету, э, нет каких-то таких вот очень четких э, типов там темперамента, да, каких-то определенных э, э, черт характера, да, которые там не будут меняться. Да, они будут меняться немножко и... Э... Ну, кажется, что формуется характер. Десь до 30 років у людини, навіть до 33, так. А що далі робити? Якщо вже людина звикла до якогось певного стилю життя, контролювати, управляти, які можна дати їй такі практичні поради таким людям? Більше слушать себе, Більше... А якщо хочеться контролювати. От у сім'ї я лідери, хочу всіх контролювати. Що тоді робити? Относительно себе, а относительно каких-то внішніх форм? Это гораздо проще. Хочу контролировать жену, хочу контролировать детей, а как я с собой? Для чего я делаю это для себя? Тогда я только чувствую себя защищенным. Но можно чувствовать себя защищенно и уверенно, когда ты не контролируешь и доверяешь. И это совсем другое качество, уже не контроля, а ощущение спокойствия, ощущение того, что все хорошо, что все в порядке и Тому потрібно усвідомити, навіщо це мені да, потрібно. Зачем так, мне это я, это 50 я понимаю, Зачем мені це нужно? Якщо я розумію, за чим мені це потрібно, я можу робити це по-другому. Пані, згідно з іншими дослідженнями, сумлінні особи менш схильні до розвитку усіх видів захворювання. От що розуміється під сумлінною особою? От як ви розумієте? Це ті ж результати досліджень, це їх висновки. Тобто для того, щоб бути здоровою людиною, потрібно бути сумлінною людиною. Мабуть, що так. Ой, не знаю. Я, наверное, скорее с этим не соглашусь, потому что старательность, она тоже приводит к тому, что так должно быть, так надо. И это вот красная ленточка, красная ниточка, которую чаще всего человек не... Принял через себя, не решил для себя, а она была ему навязана где-то со стороны. Большинство людей зарабатывают деньги только потому, что так нужно. И родители им говорят: если будешь хорошо учиться, если будешь старательно работать, ты сможешь заработать деньги да, там, или получить удовольствие. Но и эти люди ничего не добиваются. Да, да, всегда кажется, что мало, недостаточно, поэтому очень важно э, научиться именно это ощущать и получать удовольствие. Если я получаю удовольствие, тогда это совсем по-другому, можно зарабатывать по-другому деньги, можно получать удовольствие от работы, а не ходить и мучиться на ней. Паневе, скажите, пожалуйста, на устанок. чи есть такие люди, у кого психосоматичный стан, нияк никак не влияет на здоровье? Только mm -hmm. коротенько. Думаю, що ні таких Тут... людей э, в ряді щоб э, не були, все одно це воно підлітці. Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Гарного дня і доброго ранку. Вам дуже Спасибо дякую. Большое. Я нагадаю, ми спілкувалися з Юлією Бойком. Долучайтеся до обговорення теми і пишіть на адресу, яку бачите на екрані. Гарного вам настрою і не перемикайте.